опять сегодня не пришла. А я так ждал, надеялся и верил, что зазвонят опять колокола, и ты войдешь в распахнутые двери. Перчатки снимешь прямо у дверей. Потом положишь их на подоконник. Я так замерзла, скажешь. Обогрей. И мне протянешь зябкие ладони. Я их возьму и каждый ноготок перецелую, сердце согревая. А если б ты шагнула на порог, но в парк ушли последние трамваи.